Всем привет! Сегодня я буду снимать ролик, потому что моя хозяйка ушла в школу, и я снимаю за нее. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, а я пошла дальше Ры, так, так, так. О, да! Есть прикольный канал. Амель ТВ. Канал двух моих друзей. Снежка и Грома. Заходите, подписывайтесь на них и ставьте лайки. Роем-роем, тридцать, тридцать, роем-роем. Я их жалко, что линии не понимает хомячий язык. Так вот, о чем мы. В общем, хотела я рассказать про свою повседневную жизнь. Так, так, чем-то пахнет. Нет, ничем. Ням-ням. Ну что, у каждого хомяка есть своя повседневная жизнь. Например, вот. Встаю я в 6.00, ем с хозяйкой. Вот, и прощаюсь с ней, когда она уходит в школу. Мне уже... Ройм Ройм, Мне уже два года с половиной, я уже взрослая. Правда, не очень самостоятельная. О, кстати, я не сказала, что я работаю на Корбинате. На хомячей фабрике. Хи -хи. Конечно, я там начальник. Роем, роем, там туннели всякие. Роем роем. А, чуть не забыла. Передаю привет каналу Айка, ТВ и Яниксу. Они угадали вместе. Роем Роем 33. Ой. Смотрите вторую часть. В субботу. Всем пока!